Великолепный бренд печи и камины от компании Сальзайма, Португалия. Итак, более подробнее о нашей изюминке камин от Сальзайма. Он подразумевает того, что у него двойные стекла. То есть представляете, что камин является разграничением вашего пространства. То есть его можно установить по центру вашего помещения и разделить зону, к примеру, кухонную и диванную зону. То есть камин можно топить как с этой стороны, обратите внимание, да? И также и с другой. Очень интересный, да, эффект? Вкратце расскажем. Камин имеет номинальную мощность 10 киловатт, как заявлено производителем. То есть, что означает, что он способен топить до 100 квадратных метров при высоте потолка там, не выше 2,80. В чем его плюс? К примеру, в основном у многих производителей, если камин имеет одно стекло, либо double face, цена составляет практически наценка процентов 20-25. От стоимости самого камина. В данном случае компания Сальзайма и поставщик их предлагает очень хорошую цену как за двойное стекло, да, к примеру, так и за одинарное стекло, когда пристенный будет камин. Это очень интересное предложение. Вот. И также плюс могу еще рассказать какой. Во-первых, он компактный, раз. Относительно компактный. При своей мощности, то есть он не требует дополнительной отделки. То есть мы уже ставим готовый камин. То есть ко мне обратились люди, которые хотели купить double face, двухстороннюю топку, да, чугунную, и зашить ее потом в дальнейшем в термокороб. Мы сделали дизайн-проект, составили смету, и как нам показали цифры, вы, наверное, удивитесь. То есть цифра чугунной каминной топки с зашивкой в термокороб оказалась практически на 50% дороже минимум, без отделки. Только без отделки. То есть стоимость всего проекта. Вот. Мы предложили людям вот такое решение. Вот. И они согласились и оказались очень довольны. Вот, на мой взгляд, это действительно такой вот выход решения, когда мы можем купить топку, которая разделяет у нас пространство, каминную зону, зону обеденную от зоны отдыха, диванную зону, вот, при помощи вот такого сердца дома, можно сказать так. Вот, на мой взгляд, действительно, и при всех преимуществах каминах Сальзайма, вот, о которых я говорил ранее, сверхнадежная сталь, 5-миллиметровые отбойники, вермикулит повышенной плотности. При всем при этом в совокупности мы получаем идеальное устройство, безопасное и по очень доступной цене на самом деле. На данный момент цена данного камина составляет ниже 250 тысяч. И еще один момент. Вы наверняка заметили, что мы топим камин с наклейками, которые есть на камине. Что делать абсолютно нельзя. Но, как мы поняли, мы раскрыли секретик, да, что мы топим его биоэтанолом, то есть это не настоящие дрова. Но как только вы камин, прошу внимания, это для вас такой фокус обманка. Но как только вы камин приобретете для себя, и в вашем доме будет присутствовать этот красавец, вот эти наклеечки нужно обязательно снять. Итак, друзья, надеюсь, вам материал будет интересен. Мы очень рады стараться для вас. Подписываемся на наш канал, задавайте вопросы, ставим лайки. Буду рад ответить.